Ну что, молодец, ты все загадал, нам-то сейчас что загадывать? Да спокойно, что, решим сейчас. Смотри, хочу, чтобы не все у всех было хорошо. Вот, загадывай. Вот, Славка, молодец. Слушай, можно я желание для всех? Чего там мелочью занимаетесь? Хочу для всех. Хочу, чтобы сочинская саранча собралась все вместе и улетела отдыхать в Турцию. Давай, саранча, пока. Нормально, ну, кто следующий? Сокол, давай. Давай. Забыл загадать? Что загадал? Что загадал? Не скажу, а то не сбудется. Опять это свое загадал? Это всегда сбудется. Так, ну хватит, пьете воду. Подумали о конкретных людях, которые пришли сегодня к нам на концерт. Хочу стать новым мэром Сочи. Всем, кто пришел сегодня на концерт, по гектару земли. На Дальнем Востоке. Там раздают бесплатно, езжайте, забирайте. Молодцы, что пришли. Это что значит? Это в смысле сдулся я как мэр? Слукал, а ты чего ржешь-то? Че? Твоя работа? Загадал, чтобы я не стал мэром? Че ты такое говоришь-то? Че думаешь, я способен на такую мелочь? Я загадал, чтобы тебе вообще ничего не сбылось. Так, ребят, подождите. Давайте загадывать глобальные вещи. Хочу, чтобы в 2018-м на домашнем чемпионате мира по футболу Россия стала чемпионом. Вот так. Давай. Оранжевый. Иди. Ну, хотя бы, чтобы вышли из-под группы. Ну, хотя бы один еще забили, хотя бы. Ну хотя бы, ну не знаю, англичан отпускали еще хотя бы разок. Ладно, Дим, настолько шампанского нет выпить за нашу сборную. Юля, давай ты. А я хочу дать свои шарики Диме. Дим, держи. Давай. А, эти? Ну ладно. Так, загадываю, чтоб в сентябре на Кубке мира по хоккею Россия в Торонто выиграла Канаду и стала победителем Кубка мира. Вот так, да. Ну давай, российский хоккей, вывози российский футбол вообще. Ну давай. Дацук, Малкин, тащите Березутского наверх, давайте. Дорогие жители города Сочи, дорогие отдыхающие земляки, россияне, соотечественники, мы вам хотим пожелать, чтобы у вас все всегда было хорошо. Чтобы вы и ваши родные и близкие всегда, всегда были здоровы. Слышится у берегов реки голоса. Слезки воды, улыбки на лицах, до хрипоты кричать, веселиться и все превратится в радостный смех. Место под солнцем, хватит лески. Где-то наш пляж, никому не поможет счастье взять с собой. Читают